Всем привет! Сегодня готовим сезонный хлеб на закваске с клюквой и грецкими орехами. Хлеб получается мягкий, мелкопористый и текстурный. Этот хлеб больше десертный. Хорошо подходит он к чаю, хорошо с джемом или с вареньем, немножко сладковатый за счет клюквы и при этом очень насыщающий за счет орешков. Все ингредиенты, как обычно, на экране будут в описании, и давайте готовить. Для начала подготовим добавки. Для этого 70 грамм сухой клюквы я залила горячей водой. В это же время обжариваем орешки. Здесь у меня 70 грамм грецкого ореха. Я их прожариваю минуты 2-3 до тех пор, пока у них не появится выраженный ореховый вкус. Для самого теста мы в большую миску вливаем 280 грамм воды. Температуру воды я взяла буквально на 4 градуса потеплее, чем у меня комнатная температура. Все температуры всегда прописаны на экране, поэтому обращайте на них внимание. Сюда же в воду я добавляю 115 грамм пшеничной закваски на пике. Здесь у меня 100% пшеничная закваска. Добавляю сюда же муку. Сначала 60 грамм цельнозерновой пшеничной муки и сюда же добавляем 300 грамм белой муки. У меня белая мука общего назначения, белок в этой муке 11,7. Но для этого хлеба можно взять и хлебную муку. Это обычная белая мука, только у нее белок повыше. Перемешиваем все ингредиенты до полного увлажнения муки. Если белок в муке у вас примерно как у меня, то тесто это получится больше, наверное, жидкое, такое мягкое и очень липкое. Здесь я даже не вымешиваю его руками, я замешиваю его просто лопаткой. Если вам удобнее работать с более плотным тестом, тогда добавляйте муку немножко с повышенным белком, чуть выше, около 12, 12,5, 12,7. Вот такое тесто у меня получается, я его закрываю сейчас крышкой и оставляю его на отдых на 30 минут. Через 30 минут при комнатной температуре у меня тесто не сильно изменилось, оно немного расслабилось и на вид выглядит еще более жидким. Сюда же добавляем 7 грамм соли. Здесь дополнительная вода не нужна, тесто достаточно влажное для того, чтобы растворить соль. Однако вам может понадобиться немного воды для пальцев. Я свои пальцы смочила слегка водой, буквально каплю, и забралась полностью в чашку, вымешиваю тесто. На вымешивание теста на этом этапе уходит около 2 минут. Я его вымешиваю до тех пор, пока я не перестаю чувствовать кристаллики соли у меня под пальцами. Тесто должно округлиться. Если нужно, по необходимости снова смачиваю пальцы водой и округляю тесто. С тестом важно обращаться аккуратно, не рвать его, не тянуть сильно, аккуратненько округлили, закрываем крышкой и отправляем его на отдых еще на 30 минут. Температура ведения теста снова на экране. У меня дома прохладно, поэтому тесто я на этот момент убрала в слегка разогретую духовку. И в это время нужно просушить нашу клюкву. Чем лучше просушим, тем лучше она соединится с готовым тестом. У меня уже прошло 30 минут, и вот так выглядит сейчас тесто, и добавляем сейчас клюкву и орехи. Добавлять я буду в несколько заходов, высыпаю часть орешков и клюкву в середину теста и делаю растягивание и складывание. Тяну край теста, накладываю его сверху на орехи и клюкву, снова поворачиваю чашку, снова подсыпаю орехи и клюкву и снова накрываю их еще раз тестом. И так повторяю до тех пор, пока клюква и орехи не закончатся. Это очень удобный способ распределения равномерной начинки, если у вас, например, не получается ламинирование теста. На данный момент я взяла еще одну миску, сбрызнула ее хорошенечко водой со всех сторон и переложу свое тесто в новую чистую миску. Так с тестом будет удобнее работать и мне будет лучше видно ферментацию. Убираем его снова на расстойку и снова на 30 минут. Через 30 минут мое тесто снова расслабилось, немножко расплылось и с ним хорошо работать. Теперь мы будем делать спиральное складывание. Спиральное складывание лучше подходит этому тесту, поскольку здесь очень много начинки, много орешков, которые имеют острые края и могут порвать тесто. Поэтому более деликатный подход к этому тесту больше подходит. Разворачиваем тесто со всех сторон и подкручиваем его до тех пор, пока тянется тесто. Потом снова накрываем его крышкой и снова убираем на ферментацию. Всего спиральное складывание будем делать 3 через каждые 30 минут. Это у меня уже третье складывание, и теперь посмотрите, как выглядит мое тесто. Оно уже заметно увеличилось в объеме, хорошо выглядит. Выглядит эластичным, гладким, красивым. И вся начинка, смотрите, спряталась уже внутри, она покрыта тестом. Снова поворачиваем миску со всех сторон, аккуратненько подкручиваем тесто и снова накрываем его крышкой и убираем на те же самые температуры до увеличения как минимум на 80-90%. У меня на весь этот процесс ушло около 4 часов при температурах ведения теста, которые у вас были на экране ранее. Вот так тесто у меня выглядит через 4 часа. У меня уже наступил вечер, я присыпаю муку на стол и выкладываю тесто на стол.
Хорошо выброженное тесто легко отделяется от чистой и влажной чашки. Оно практически само выпрыгивает на стол, и вот так оно выглядит. Теперь накладываем края теста друг на друга. Делаем это с нахлестом, формируя небольшое натяжение. И сворачиваем все это тесто рулетом. Если во время сворачивания теста на поверхность выходят большие пузыри, то все большие пузыри можно убрать. Все остальное я обычно не трогаю, потому что это структура и текстура теста. И хлеб получается более мягкий и более нежный. Накрываем тесто крышкой и даем ему полежать еще 20-30 минут на столе. Через 30 минут мое тесто снова расслабилось, сверху присыпаю небольшим количеством муки, переворачиваю тесто той стороной, где была мука, на муку, и та сторона, которая была влажной и липкой, сверху. И снова формуем тесто. Поскольку я буду делать круглую булочку, то все края теста я подворачиваю к центру. Переворачиваю тесто и снова округляю. Когда округляем, то лучше всю муку лишнюю убрать со стола, потому что это мешает натяжению теста. Немножко прокатываю тесто по столу, так, чтобы тесто сверху на поверхности натянулось. Сегодня я буду выпекать вот в этой корзинке, которую я заранее припылила рисовой мукой. Перекладываем тесто в корзинку, оно мне заняло буквально половину, наверное, корзины, корзина большая. Сверху присыпаю небольшим количеством снова муки и закрываю пленочкой. Убираю тесто в холодильник на расстойку на ночь. У меня уже наступило утро, и вот так выглядит мое тесто. В это время моя духовка уже разогрелась практически, и кастрюля в ней тоже разогрелась. Выпекать я буду в кастрюле. Тесто переворачиваю на пергаментную бумагу и вынимаю его из формы, из корзинки. Все излишки муки желательно стряхнуть с теста, так чтобы эта мука не подсушила нашу корочку. И сегодня я решила украсить свой хлеб и сделать небольшую снежинку. Для этого форму для печенья в виде снежинки я сначала окунула в воду, и затем в какао, и затем поставила отпечаток сверху на свой хлеб. Делаем надрезы, без надрезов хлеб не раскроется и может порваться, поэтому надрезы обязательно делаем. Делаем их аккуратненько, потому что внутри орехи. Прорезаем хорошенечко на глубину примерно около 1 см. В этот раз я свой хлеб не опрыскиваю водой, чтобы не потек рисунок из какао, поэтому воду я отдельно добавлю в кастрюлю. Опускаю свой хлеб в горячую кастрюлю, которая уже нагрелась до нужной мне температуры, наливаю горячую воду на донышко кастрюли, буквально пару столовых ложек, накрываю кастрюлю крышкой и отправляю хлеб выпекаться в разогретую духовку. Все температуры выпечки, обратите внимание, сейчас у вас на экране. И сразу отвечу на один из самых популярных вопросов, которые я вижу в комментариях: можно ли подобные хлеба выпекать без кастрюли. Конечно, любые хлеба с моего канала, с других каналов, любые хлеба на закваске можно выпекать и без кастрюли. В этом случае время, которое я прописываю под крышкой, это будет время с паром, а время без крышки это будет время без пара. Хлеб этот получается очень красивый, ароматный, очень мягкий внутри, корочка тончайшая, действительно вкусный, красивый сезонный хлебушек. Хорошо подходит к любым праздникам, к праздничному столу. Вкусный, красивый, ароматный. Он получается очень мягкий, у него мелкопористая структура, при этом мягкий мякиш и тончайшая хрустящая корочка. Лично мне этот хлеб нравится с тонким слоем джема. Очень вкусно получается и ароматно. Хорошая у него текстура за счет хруста орешек и сладко-кислый привкус клюквы. Очень приятный аромат и хорошее сочетание. Я надеюсь, что вам понравился этот рецепт. Если это так, дайте мне знать в комментариях. На все вопросы я также отвечаю в комментариях по этому рецепту или по любым другим.